Друзья, всем доброе утро. У нас на улице пробрасывает снежок немного. Ну, ветерок такой. Хиусок потягивает. Ну, как такового ветра нет. Вчера тоже был не сильный ветер. Сейчас, Алечка. На улице у нас 18 градусов показывает. В минусе. Время у нас начало 7-го только. Снежок чуть-чуть припорошил. На. Оп. Ну, не лезь, не лезь. Какая красота на улице. Я пошла пока к курочкам, накормлю их сразу. Так, я пока закончила с уборкой на втором этаже, все пропылесосила, убрала там. Ванюша с Ярославом кушают, сидят. Так, ну сейчас по-быстрому приготовлю обед, потому что время у нас начало 11 уже. И займусь, в общем, уборкой внизу. Вот здесь посуду прибрать, полы помыть, прибрать все тоже. Потому что мы вчера себе по полной устроили выходной, ничего вообще не делали. И поэтому сегодня буду убирать. Ярослав у нас сегодня тоже дома остался. В общем, что-то ночью... Выходные ничего вообще. По температуре в четверг, в пятницу вроде тоже температуры уже не было. И все, никаких симптомов. Выходные прошли, все замечательно. И вот сегодня в ночь что-то он прям закашлялся. Ночью уже вставала во 2 часу.
Делала ему ингаляцию чесночную, потому что кашлял. Я ему дала лекарство, это там Брабена сироп, и никакого вообще эффекта. Поэтому встала, сделала ему чесночную ингаляцию, он подышал и спокойненько так прямо лег и уснул. Ну, спал у меня здесь внизу, под утро уже ушел туда, к себе в комнату наверх. Вообще замечательно. Ни кашля, ни кыханий никаких. Просто лег, уснул и все, до утра. Замечательно. Мне нравится эта ингаляция, всегда ее делаем, всегда ее пользуемся. В общем, ингаляция состоит из того, что ставим, в общем, кастрюльку воды греться, ну, там примерно стакан 250-300 мл. Чистим 5-6 крупных чесночков, зубчиков, мелко крошим их. Как только вода закипела в кастрюльке, спускаем туда наш чеснок и 5 минут кипятим на медленном огне. Не открывая, ну, закрываем крышкой, крышку не открываем больше. Все, 5 минут прошло, ставим на стол, в общем, эту кастрюльку с чесночной водичкой. Накрываемся и как только открываем крышку, сразу всыпаем туда 1 чайную ложечку соды. И вот этими парами чесночно-содовыми начинаем дышать. И прям такое облегчение. И даже при насморке, когда насморк есть, тоже нос откладывает. И легче дышать становится, когда даже сильный кашель есть. Я так лечилась. В общем, в ковид. У меня температура тогда держалась 10 дней. До 38 вот так вот было. Кашель ужасный, прям задыхалась. И вот только вот такая вот ингаляция меня спасала. Физраствором дышала и часто делала именно чесночную ингаляцию. Вообще отличное средство. Всем, друзья, кстати, рекомендую. Так, ладно, у меня сковорода уже греется, я порезала мясо. Готовлю, кстати, гречку с мясом, с подливкой. По-быстрому, чтобы мне приготовить и уже дальше идти заниматься. Стряпать сегодня пока ничего не буду, наверное. Там у них еще кексики, если не доедают. Ну, посмотрим, там будет видно ближе к вечеру уже. Может, что-то и постряпаю. Ну, пока как бы в планах нет готовки. Так, мясо порезала, сейчас пока накрою крышкой, пусть оно тушится в собственном соку. Вот, кстати, уже гречка закипела тоже, пусть варится. Ну, а я пока мясо будет у меня тушиться, я почищу чесночок, порежу, лучок порежу, тоже меленько приготовлю. Ну, и потом уже все спущу, поперчу, там посолю. Подливка у меня готова, гречка тоже уже сварилась, распарилась. Все, отключаю все и пусть уже настаивается. Я сейчас схожу, в общем, развешиваю белье. Ну и займусь уже тут посуду помою. И, наверное, что-то решила я завести тесто слоеное. Хочу постряпать круассанов. У меня там есть сгущенка вареная, есть глазурь. Можно либо с глазурью, либо со сгущенкой, либо с тем и с тем сделать. Дети любят круассанчики. Ну и решила завести, потому что им еще настаиваться как минимум часа 2. Либо сейчас заведу, либо потом уже на ночь сделаю, а с утра уже заведу круассан. Я уложила Ванюшу, сходила. В общем, там Ярославушка играет тоже в комнате у себя. Так, ну а я пока заведу сейчас тесто, приготовлю. Беру в холодильник слоеное. И займусь, в общем, помою полы. Саша приезжал, пообедал, покушали. Ну и по пути сейчас, в общем, здесь все уберу, помою. У меня пару часиков есть, пока Ванюша спит, надо успеть все, ну, убрать, помыть. Ну и за это время приготовить еще и тесто. Ну, а потом пару часиков постоит в холодильнике, и можно будет уже готовить круассанчики. Я тут соединила уже все ингредиенты, пока у меня машинка отжималась. Ничего не показала. В общем, у меня сюда идет, я завожу, как обычно, на 2 порции, чтобы у меня получилось побольше круассанчиков. Ну, грубо у меня с одной порции выходит, так, 9, ну, штук 16-18 круассанчиков. Ну, поэтому я завожу на 2 порции, чтобы побольше вышло. Сюда у меня идет 1 стакан молока, 250 мл. Так, 1 столовая ложка сахара, 1/2 чайной ложки дрожжей, 1/2 чайной ложки соли, 1 яйцо, ванилин и 500 грамм муки. Все это я все сюда добавила. Сейчас только замешаю муку и уже сразу же начну раскатывать. Ну, там уже покажу, что буду дальше делать. Тесто я приготовила, замешала. Вот такое оно упругое получилось. Но не липнет к рукам при этом. У меня осталось примерно 50 грамм муки от всего количества лишней. Я ее не стала даже сюда вмешивать, потому что тесто и так уже такое упругое. Ну и не нужно сюда забивать, чтобы тесто мукой. Поэтому я ее вообще уберу. Сейчас дам тесту отдохнуть. Ну, я пока схожу белье развешаю на улице. Как раз минут 10 оно отдохнет, полежит. И станет немного помягче. И я уже разделю его на 4 части.
И буду раскатывать. Раскатываю я, получается, разделила на 4 части. Одну часть взяла и раскатываю ее в такой тоненький, в общем, пласт. И теперь вот этот пласт я буду смазывать обильно так маргарином. И потом в рулетик сверну и в улиточку. Ну, сейчас все будет видно. Все, вот так вот нашу улиточку перекладываю в тарелочку, смазанную маслом растительным, накрываю, надеваю сверху пакетик и убираю в холодильник, ну, буквально на пару часов хотя бы, чтобы оно постояло, остыло. Ну и в то же время, чтобы стало тесто помягче и приподнялось немного. Так, ну и все, и теперь все то же самое буду делать уже с остальными, с моими кусочками. If you're reading this now, odds are I've already left town. A few cities in between the new skyline where I'm looking down. A few empties on the floor and a note on the door of your house. And this silence reminds me of what's left behind me for now. There's a broken down car parked outside the barn up the road, and a weather vane hanging all crooked from the rain and the snow. I'm a half-mile past where we ran. С тестом я пока закончила, убрала все в холодильник. Ну и пока у меня еще есть время, у меня часик времени остался, потому что скоро начнет Ванюша просыпаться. Время уже 1:30 у нас. В общем, мне за этот часик нужно успеть помыть полы здесь на первом этаже. Все, занимаюсь. Open your eyes. Now you see me, now you don't. And we both know that I won't, but I try. Please don't ever leave. Let me take it all away. Yet the words you used to say turned into lies. Sing
Я буду сейчас стряпать круассаны. Нарежу сейчас первым делом, в общем, глазурь помельче, ну, чтобы вовнутрь складывать. Решила сделать только с глазурью, чтобы не открывать банку сгущенки, потому что там чуть-чуть уйдет, а остальная будет стоять сохнуть. Лучше пусть стоит закрытая, потом что-нибудь с ней приготовлю. Ну, а круассанчики сделаю с глазурью. Вот так у меня уже приподнялась улиточка. И ее сейчас уже буду раскатывать также в тонкий пласт и уже сворачивать в круассаны. Смотрите, друзья, какие получаются красавчики. Такие воздушные, мягкие, в то же время хрустящие круассанчики. В общем, выпекаю я их по времени точно не знаю. Ну, я зажариваю, чтобы они такие подзажаристые были. Не светлые, а именно зажаристые. И выпекаю в духовке на максимальной температуре. Почему именно на максимальной? Потому что, когда ставишь сразу в горячую духовку, они сразу так поднимаются. И такие более красивые, рассыпчатые. И свои, видать, у них, что их очень много. Начала выпекать на высоких температурах после того, как мы с Сашей, в общем, выпекали их в тандыре. Потому что там ставили сразу же жар хороший. Там печка протоплена. И они прям получались воздушные, такие прям, ну, невероятные. И аромат такой от них идет. Вы бы только, друзья, знали. Волшебный. И поэтому, в общем, я с недавних пор стала выпекать именно на максимальной температуре. У меня на духовке это 240 градусов. Максимальная температура. 240 же?
Ну, там 240 и еще максимум, короче, не знаю. Может, чуть больше, 250 там. И поэтому, ну, вот я ставлю на максимум и на максимум выпекаю. И вот такие круассанчики стали получаться. Раньше выпекала их на 180, и они получались, можно сказать, вот такие вот. Но вот эти вот круассанчики, это у меня боковушки, они всегда такие малюсенькие. Но даже вот эти вот боковушки, они очень хорошо приподнялись и зажарились. В общем, вот такая красота получается, друзья. Ароматная, вкусная выпечка. Простая до безумия и как бы не заморачиваясь со слоеным тестом. Я теперь всегда делаю это слоеное тесто, и всегда выпечка получается на ура. Сыночек там уголек таскает, пришел со школы. Сходил к курочкам, забрал яички, собрал, покормил их. И теперь пошел уголек таскать. Как раз. О, у меня там еще полотенца висят. Никита, уголь натаскаешь, занесешь полотенце в маленький дом, повешаешь? То я про них совсем забыла, вон висят. Ну, по крайней мере, их хоть выморозит хорошо. Ну, все, я сейчас раскатываю последний. У меня остался кусочек слоеного теста. Как я говорила, в принципе, получается по 9 штук с одного кусочка. Так, здесь 9, да, здесь 9, здесь 9. Там в духовочке тоже 9. Ну, вот я вот всегда завожу сразу на 2 порции. Получается у меня 4 на 9, 36 штучек. Ну, съедаются очень быстро. Тем более они с глазурью пойдут на ура вообще. Дети дождались наконец-то, пока мама им тут напекет круассанчиков. Кушай, сиди, не балуйся. Вкусно? Вкусно, да? Не вкусно? Вообще не вкусно? Вкусно? Не вкусно? А что ешь тогда? Дай маме тогда обратно. Как пахнут. Чё, тебе ж не вкусно? Вкусно. Вкусно, Ярослав? Ну, это главное. Люблю наблюдать, когда дети уплетают выпечку свежую. И при этом им нравится, да, Ярослав? Ване не нравится, Ярославу зато нравится. Так и не понравилось тебе? Понравилось? Нет? Ну ладно, ешь через не хочу. Угу. Хорошо? Молодец. Поставила вообще выпекаться последний листик. Сейчас допекутся, уже уберу и как раз здесь. Будешь чай пить? Ну садись. Сейчас как раз посуду домой, пока у меня выпекаются остатки. Приберу здесь уже. Ну и все на этом. Хотя говорила с утра, что стряпать ничего сегодня не буду. Побрился? Ну да. Ну вот так, друзья, прошел сегодня наш день. Огромная вам благодарность, что провели его с нами. Досмотрели видео до конца. Рецепт, в общем, круассанов я... Ну уж какие ингредиенты нужны, я напишу под видео в описании. И также полностью весь рецепт продублирую еще в телеграм-канале. Поэтому заходите еще туда. Будем очень рады. И на этом все. Всем вам желаем крепкого здоровья, благополучия, мира. И до новых встреч в новых видео. Маши пока-пока, Ванюш. Все, всем пока-пока.